я цыплят взяла попробовать, потому что мы не занимались бройлером. Вот, им неделя, но они какие-то у нас очень болезненные. Поэтому не знаю, что с ним будет, конечно. Уже двое сдохли. Правда, не знаю, один так сдох, другой себе расклевал попу до крови. И так он не смог вычухаться. Мы его пробовали, зеленкой мазали. И всем, но ничего не вышло. Ну вот у нас они чихают почему-то. Мы даем антибиотик. Антибиотик называется окситотровет. Это нам дали в аптеке такой. Разводим в поилку и даем. Смотрим, что из этого выйдет. Вот есть самый большой такой. Вот, и маленькие. Как-то они не очень быстро растут. Но будет по факту. Потом скину видео еще, когда уже будет понятно, сколько они будут. Как говорится, цыплят по осени считают. Ну вот и посмотрим в день, когда надо будет бой делать, какие они будут по весу.